Друзья, с вами ВАЗ-2232, и это не совсем обычное видео. Это несколько каточек PvP в моем пути к легенде. Прямо сейчас я уже нахожусь на легенде. Я за 10 каток прошел весь ранг 5. Но после публикации ролика о мета-PvP билде для охотника на демонов с сущностями пекла 8, я получил несколько комментариев. Запиши, пожалуйста, как ты на ранге 5 бегаешь до легенды, чтобы посмотреть, как этот билд работает, в реальности. И, друзья, для вас, кто оставлял такие комментарии, я записал несколько каточек. И 4 самые интересные каточки из них я с вами сейчас пройду. Я буду периодически появляться в экране. Это такой формат видео немножечко сложный. Здесь я заморочился с монтажом, поэтому это видео достаточно долго выпускал. Друзья, что именно это за PvP билд, вы сможете найти вот в этом вот ролике, где я очень подробно разбирал его, что входит в этот PvP билд, и тестировал его на поле боя и как он работает. Если вы еще не смотрели, а играете за охотника на демонов, то обязательно посмотрите. И, друзья, мы сейчас пробежим с вами несколько каточек. Я периодически буду появляться тут и там со своими комментариями. И чтобы вам было удобно, я в описании к этому ролику, как всегда, оставлю тайм-коды. Также во время катки будет работать таймер, чтобы вы могли прокрутить, если вам что-то неинтересно. Поэтому, друзья, устраивайтесь поудобней и приятного просмотра. Итак, друзья, первая каточка у нас, и здесь мы в роли защищающихся. И напомню, что этот билд, он использует очень много автоатаку, он использует рывки и он использует антиконтроль. Ну и нужно всегда активировать нашу автоатаку с помощью, по-моему, это называется не взгляд теней, а дымовая завеса, и также шакрама. Ну и, конечно же, добивать противника с помощью обстрела. И на нем стоит сущность, которая позволяет обстрелу стрелять, не выбирая цель. И если цель одна, то он все стрелы запускает именно в эту цель. То есть смысл такой: я совершаю рывок и дальше начинаю стрелять обстрелом. И это, в общем, очень хорошо дамажит, потому что в моем билде используются камни, которые заточены исключительно на контроль, чтобы обездвиживать противников. И потом, когда каточка закончится, мы как раз увидим, что во многих катках я был лидером по контролю. И вы видите, друзья, что ускользнуть от охотника в таком билде не так-то и просто. Это, по-моему, волшебник, да, пытается... А, нет, это некромантик пытается от меня ускользнуть, но все у него никак не получается. И, кстати, он дамажит меня довольно сильно. Вы видите, у него сработал там спаситель, по-моему, или гладиатор даже. Но, в общем, он отличился, и если бы не это бессмертие, то, конечно, я бы его добил. В общем, основной принцип здесь, что нужно прыгать через противников, тогда включаются в работу камни, которые контролят, ну и после этого ты уже обстрелом замедленного и, так сказать, проклятого противника, потому что там у меня еще легендарное свойство Парагона стоит, которое проклинает игроков и обездвиживает их, они получают больше урона. В общем, важно через них прыгать и добивать их обстрелом. И если самое главное, игроки находятся примерно на том же уровне развития, что и ты, то тогда у тебя очень много шансов победить в этой схватке. Ну вот, сработал мой фамильярчик, давайте отлечиваться и, конечно же, снова в бой. Опять перепрыгиваем через противников и начинаем их дамажить обстрелом. Ну, к сожалению,
не всегда удается выжить в таких условиях. Выживаемость у меня не очень высокая, у меня статы порядка где-то 4800 пробивания, около 4300 броня, ну и желтые и оранжевые камни у меня там в районе 3800, но они здесь не так важны, потому что я использую штаны, по-моему, они называются трико акробата, да, и они помогают избежать любого контроля. Когда тебя поймали в контроль, ты можешь использовать свой dash skill, этот свой отрыв, и ускользнуть от контроля. Ты становишься невосприимчивым на полсекунды. Ну, вы видите, да, что когда я атакую противника с помощью отрыва, да, когда я на него напрыгиваю, я его обездвиживаю, потому что там сразу связка целая камней работает. И у меня создается определенный пул времени для того, чтобы добить противника. Друзья, обязательно посмотрите ролик, который подробно описывает этот билд, потому что там я разбираю абсолютно все, начиная от умений, заканчивая легендарными камнями, которые я использую. И для этого билда я как раз использую определенный набор камней. Я специально прокачал некоторые однозвездные камни, которые дают негативные эффекты, которые обездвиживают противников. Они не работают в PvE, они прямо вот 100% заточены для PvP, и здесь, на этом билде, они работают в очень крутой синергии, на 100%. Ну, вы, друзья, видите, что осталось минута 40, а при этом идолы находятся где-то на середине. Мы уже, скорее всего, выиграли здесь, потому что я вижу, что мы уже 49 противников из 65 замочили. И тут явно мой билд показывается во всей красе. Уже 10-11 убийств подряд. И я, кстати, использую умение Парагона Гладиатор, которое в зависимости от количества убийств повышает твой критический урон, что тоже бустует нашего героя. Видите, я перепрыгиваю противника, это наш барабашка или барбериан, и обездвиживаю их, они встают, и я их просто добиваю. Это очень, конечно, круто. Это очень круто, когда ты сталкиваешься с противниками, которые примерно по той силе, какой твой герой. Потому что если ты сталкиваешься с китами, то, конечно, этот билд не работает. Если ты сталкиваешься с противниками, у которых значительно выше характеристики и резонанс. И такое бывает, по-моему, у меня будет сейчас каточка, где явно игроки из второй группы сильнее. И у меня, конечно, за эти 10 каток в моем пути до легенды на ранге золото 5 были и поражения. И у нас здесь, друзья, победа. И что интересно, посмотрите, у меня лидерство по контролю в этой каточке. Друзья, вторая каточка у нас в действии. И не помню точно, сейчас мы посмотрим, но, по-моему, это как раз та катка, где наша противоположная группа, она состояла из очень сильных игроков. Или моя группа, в которой я находился, состояла из очень слабых игроков, которые то ли не понимали механику PvP, а такое, друзья, случается очень часто. И мы просто... с самого начала начали проигрывать. Вот эта барабашка куда-то убежала туда дальше, да, видимо, отличиваться, не знаю зачем, но явно сильный игрок, чувствую, что у него очень большая живучесть, потому что, видите, я по нему дамажу, а ему хоть бы хны.
В общем, моя задача перепрыгивать через противников, обездвиживать их, и, блин, срабатывает мой фамильярчик. Все, мне нужно убегать, потому что сработал мой гладиатор теперь. Ну, друзья, здесь явно какая-то более слаженная работа у ребят из другой команды. И, похоже, меня сейчас замочат. Нет, нет, меня замочила периодичка чья-то, да. Блэк Хаила. Ну, вы видите, что левый идол уже наполовину прошел. Наша группа, конечно, явно слабее. Половина участников что-то делает вообще на месте старта, не двигаются. В общем, что-то не очень идет эта каточка. Если я один сражаюсь, блин, опять меня убивают. Если я один сражаюсь, а другие не сражаются, это, конечно, демотивирует. И такое, друзья, в PvP встречается очень часто, когда матчинг с не очень качественными игроками, и это так увеличивает твой путь до легенды. Но эта каточка, похоже, у нас проигрышная, друзья. Но без этого в PvP никак. И особенно, если билд не сбалансированный, то проигрышных каток у тебя очень много. Но, как я уже и говорил, это часто зависит от системы матчинга в PvP. И, друзья, это одна из самых обсуждаемых тем на Reddit, что матчинг несправедливый. Ну, для тех, кто выигрывает, он всегда справедливый. И вы видите, этот игрок Вемби, он меня дамажит просто очень сильно. У него очень крутой сбалансированный билд. И самое интересное, что когда у тебя классная поддержка команды, когда у тебя именно команда собирается классная, то выиграть здесь проще простого. Но вы видите, что я сражаюсь практически только один. Естественно, мне никаких шансов нету против 3-4 сильных игроков, даже такого уровня, как я, их победить. Ну и все, мы здесь, судя по всему, проигрываем. Заметили, что у меня срабатывает щит. Это, по-моему, из зеленого комплекта он сейчас сработал. В общем, друзья, мы здесь проигрываем, что очень грустно, потому что это минус, по-моему, 12 очков. И опять у меня самое долгое время контроля. Давайте посмотрим вот этого барабашку. Видите, у него, кстати, не очень большие характеристики. Небольшой критический урон, всего 2000 резонанса. Ну, я даже не знаю. Просто у нас реально вот эту Вемби, давайте посмотрим, которая меня больше всего убивала. Так, 4300, 4500, 4600, 4. Ну, критический вероятность крита 22,6. Очень неплохо. Ну, резонанс 2000 тоже сопоставимые с моими характеристиками. Просто у нее очень крутой подбор команды произошел. А по-моему, кстати, я с ней даже поиграю в будущих катках. Но, видите, набор камней, который использует этот некромантик. В общем... Подождите.
ничего себе, нам дали. У нас там один чувак ушел. В общем, друзья, третья у нас каточка. И я сейчас отлучусь ненадолго, поэтому приятного просмотра. И опять, друзья, смотрите, я снова здесь в роли нападающих. Сейчас наши соперники, и, в общем, у нас здесь реальный баттл разыгрался с некромантом. Вы видите, пытается убежать, не смогла все-таки убежать от меня. Смог я ее законтролить достаточно, чтобы замочить. И тут явно уже, кажется, подбор игроков очень, равномерный, да, потому что и игроки противоположной команды проникают, так сказать, к идолам, да, и мы не даем им в том числе пройти и побеждаем. Ну, на мне лежит периодичка, мне срочно нужно подлечиться, потому что она что-то меня очень сильно покалечила. И вы видите, я активно использую автоатаку, то есть я совершаю рывок, активирую свои... как же она все время называется? Вот это вот... это же не взгляд теней, это дымовую завесу я свою активирую. Вот, и шакрамчик, потому что во время рывков ты совершаешь бросок бомбы и шакрама каждые 2,5 метра, то есть в 2 раза чаще, чем если бы ты просто бежал. Поэтому здесь постоянно нужно совершать рывки. И они все в ряд такие встали, но здесь есть определенная особенность работы этих камней. Они срабатывают там раз в 6 и в 20 секунд на одну и ту же цель. Поэтому, если ты уже кого-то законтролил, то снова законтролить ты его сможешь раз в 6 или там уже через 20 секунд. Ну и сработал мой гладиатор тут. У нас явно более сбалансированная команда, не дает она проникнуть ребятам из другой команды к идолам. Видите, они все пытаются, но уже половина матча позади, а друзья наши только, видите, на где-то 20% от всего пути идола. Ну и, скорее всего, мы здесь побеждаем. В принципе, это уже можно определить где-то в самом начале, потому что ты с начала матча видишь, как играют другие игроки, и можешь таким образом понять, как действовать тебе на поддержке или рваться в бой. Ну, сами понимаете, что рваться в бой на охотнике на демонов — это еще такое дело, выживаемость у него не очень высокая. Вот, но в этом билде, кстати, очень неплохая. Потому что напомню, что у меня здесь два щита. У меня на стойках оружия есть магический аффикс, который дает щит каждый раз, когда я совершаю рывок. Смотрите, я совершил рывок, и у меня появился щит. Он поглощает, по-моему, 20 тысяч единиц урона. Ну и также у меня щит, который активируется на сетовом комплекте. Поэтому определенная выживаемость, в том числе против периодичку, она
работает здесь очень хорошо. Но, тем не менее, видите, достаточно сильные игроки, когда они прорвались сквозь нашу оборону, они уже достаточно долго времени сидят на идолах. И вы видите, что мне уже удается, там было 7, по-моему, да, подряд игроков мне удалось зашотить. Но мы здесь выигрываем, это уже понятно, потому что до конца матча минут 47, а мы там уже, по-моему, 49 игроков положили. И вы видите, меня пытаются законтролить, и мое ускользание достаточно легко происходит. Благодаря трико акробата. Очень классные штаны, вот просто для охотника на демонов, без них PvP не PvP. Ну, без этих штанов раньше ты просто где-то в сторонке, ты делал себе домашний билд и просто подпрыгивал, разряжался полностью, ну и потом отпрыгивал обратно. Ты никогда не танковал, так как можно это делать сейчас с новыми сущностями Пекла 8. Друзья, еще раз напомню, если вы только присоединились или пропустили часть, что описание подробное этого билда я делал вот в этом вот ролике. Он сейчас появится слева внизу, а ссылочка появится в правом верхнем углу, если вы с мобилки смотрите или с компа. Обязательно посмотрите его. Ну, мы здесь выигрываем, конечно же. Но я скажу, что эта каточка была непростая. И вы видите, что я опять лидер по контролю, при том, что у меня максимальная выживаемость. И, друзья, последняя каточка, 193 из 200. Мне осталось только 7 очков. Удастся ли мне это сделать за этот бой или нет? Потому что, напомню, что когда ты выиграешь, тебе дается на ранге золото 5 25 очков, а когда проигрываешь, у тебя минус 12. Ну, ты все равно продвигаешься вперед. Но если я сейчас проиграю, меня откинет назад. А если выиграю, то, конечно же, я перейду на легенду. Здесь мы опять в роли защищающихся. И, наверное, я меньше люблю такой тип. Я люблю все-таки больше нападать. И я всегда жду, когда более сильные танковитые игроки пройдут сквозь этот коридор, и дальше уже начинаю выходить и ассистировать. Но здесь сразу становится понятно, на самом деле, сильная команда против тебя или нет. Если они очень быстро выбегают и сразу попадают на идолов, и ты не успеваешь их законтролить или остановить, то высока вероятность, что эта катка проигрышная. Но вы видите, что у меня уже 2 убийства, и явно, видите, игрокам не удается проскочить сквозь нашу оборону. И вот эту вот тему я супер не люблю. На это есть какая-то то ли свойство магическое, то ли еще что-то. Вот когда ты начинаешь отлечиваться, да, ты только включил хилку свою, начинаешь там перевязывать свою руку, и короче, на тебя срабатывает какая-то периодичка, и вся твоя хилка сбрасывается, и ты такой вот с одной жизнью, короче, бегаешь, пока у тебя 20 секунд не пройдет. Уж лучше тогда, наверное, умирать. Я ненавижу такие моменты. Кстати, напишите в комментариях, что дает такой эффект, что у тебя твоя хилка, отлечивание останавливается. Я не до конца разобрался, но я просто ненавижу это в игре.
При том, что это достаточно часто возникает, вот, поэтому сейчас уже у нас есть под индикатором здоровья индикатор, который показывает уровень контроля, вот, и, возможно, с помощью него можно будет смотреть, в какой момент тебе стоит отхиливаться. Я почти сейчас не играю в PvP, потому что я уже на легенде, и я вроде как-то дошел там до 3050, но потом было несколько каточек с китами, и меня отбросило опять, по-моему, на 3000. В общем, я пока успокоился. Ну, где-то в 50-ке, по-моему, у меня 38-е сейчас или 39-е место. Но мы сейчас посмотрим после этого матча. Ну, интересно, интересно. Мне кажется, что мы здесь можем даже и проиграть. Хотя, вы видите, это охотница или охотник это был, я не понял. Не смогла она противостоять моему супер крутому билду. Ну, я так замечаю, на самом деле, посматривая игроков уже после матча, что многие охотники на демонов играют достаточно старыми билдами с сущностями там вообще с пекла там 5 или 6. В общем, не используют все возможности игры, которые она дает. Ну и часто, кстати, игроки используют набор камней, который достаточно старый, и не всегда он в синергии, ориентируясь при этом только на резонанс. Но, друзья, резонанс здесь, особенно в PvP, не так важен, как синергия твоих камней. Он, конечно же, важен, но чем выше у тебя резонанс, тем будут более сильные игроки появляться в твоих командах. Поэтому, друзья, не гонитесь за резонансом, гонитесь за правильными камнями. Они будут давать максимальный эффект. Резонанс все-таки дает второстепенный. Это маркетинговый, на самом деле, эффект, чтобы вы тратили больше денег для того, чтобы быстро себя забустовать. А им мне здесь не удается убежать, но вот этот некрофил меня достал, зараза. Вообще так опасная ситуация. 2 минуты 27 секунд и... Ух, друзья, даже не знаю. Мы можем здесь проиграть, и тогда придется еще пару каточек, чтобы добраться до легенды. Ох, не хотелось бы, конечно. Но мы уже 38-39 игроков положили, уже 40 игроков мы положили, и... Вполне мы можем их замочить по количеству игроков. И, кстати, вот, ну, вы все знаете наверняка, но если... А теперь Вэмби на нашей стороне. Вот, это точно катка будет выигрышная, потому что Вэмби, которая меня клала там активно, да, некроманша, она теперь играет в нашей команде, и это явно тогда победная у нас группа. Ну, судя по тому, как мы ложим народ здесь, смотрите, уже 46 из 65 мы сделали, мы вполне... Блин, ну что он не умирает никак? Вот как я ненавижу эту, блин, бессмертную Барбариан. Он постоянно использует какие-то несколько слоев из бессмертия. Ты одно вроде пробил, потом второе, потом третье. Сколько у него бессмертий? Ну, это, конечно, раздражает. Разряжаешь в него абсолютно все скиллы, а ему вообще хоть бы хны, он бегает с этой одной жизни, а потом бац, у него полная шкала. Так, мой фамильярчик уже сработал, давай нам совсем 52 секунды, блин. Ну мы должны, конечно, здесь выиграть, надо, давай, перепрыгиваем, 4... Сработал мой гладиатор, ускользаем, быстренько отлечиваемся, да, и, слушай, ну вообще... 30 секунд. Я думаю, что мы здесь выиграем. Мы здесь выигрываем, друзья. Мы здесь выигрываем. Да. Я уверен, что мы здесь выиграем. Слишком далеко находится правый идол, чтобы за эти 18, 17, 16, 15 секунд дойти до
конца. Нет, мы здесь точно выигрываем, друзья, выигрываем. Но я умираю, но мы здесь, конечно же, выигрываем. Да, 3, 2, 1. Да, идол не доходит. Мы их заблокировали, видите? И все, друзья, это у нас легенда. И вы видите, что Вемби действительно очень сильный игрок. Она у нас была здесь MVP. А у меня, как всегда, самое долгое время контроля. И, друзья, здесь я перехожу с золота 5 на легенду. Ух, это было, честно скажу, непросто. 10 каточек мне пришлось сыграть. И вы видите, 1165 убийств у меня, 98 побед. Ну и теперь смотрите, что говорит эта надпись. Она говорит следующее, что как только вы достигли уровня легенды, вы теперь назад с легендой никуда не уйдете. Если вы будете все время проигрывать, вы просто будете на этих 3000 очках находиться. Но по мере того, как у вас увеличивается количество очков за поле боя, то матчмейкинг, да, подбор других игроков, он будет постепенно делать больший упор на общую силу героя. Вот. И не будет балансировать характеристики, как это делается на всех предыдущих ранках до легенды. Ну, то есть больше шансов, что тебя будут, чем чаще ты выигрываешь, и чем больше ты очков набираешь, тебя будут матчить с очень-очень сильными игроками, если ты много выигрываешь. Поэтому после того, как ты достиг легенду, достаточно сложно продвигаться дальше. Но самое главное, что мы получили наши 10 глифов. И, друзья, вот таким был мой путь до легенды. Давайте разберемся теперь, на каком сейчас я месте нахожусь, потому что я уже несколько дней не играл в PvP, и, возможно, я немножко опустился в ранке. И смотрите, если мы посмотрим, где я нахожусь сейчас, а действительно, как я и говорил, я нахожусь на 38-м месте, и это как раз с 11 по 50 место можно будет получить в конце сезона 65 камней перековки, а это очень крутой ресурс для того, чтобы аффиксы перековки качать, чтобы правильные характеристики подобрать. 74 случайных самоцвета, ну, всего лишь почти в 2 раза меньше, чем недельный кап. Ну и 10 глифов, что, наверное, тоже очень круто, если, конечно, за них не выпадают 10 однозвездных камней. В общем, друзья, вот такой был у меня путь до легенды. Напишите, пожалуйста, в комментариях, как этот путь был у вас, или, может быть, вы все еще находитесь на каком-то ранге до легенды. Также напишите в комментариях, понравился ли вам такой формат видео. Ну и обязательно подпишитесь на мой канал, если еще не подписаны. А если вам ролик понравился, то палец вверх. А мы с вами увидимся в следующем ролике.